Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо прес-конференцію, темою якої є підсумки роботи Міністерства регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства за 10-й рік. Також пріоритетні напрями реформ, які міністерство буде впроваджувати у 2011 році. Дозвольте представити наших спікерів: це віце-прем'єр міністр України, міністр регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства Віктор Миколаївич Тихонов, перший заступник міністра Хіврич Юрій Єгорович. Заступник міністра Семчук Георгій Михайлович, а також директор департаменту житлових програм будівельних матеріалів, не повністю, Олександр Михайлович. Прошу Віктора Миколаївичу вам першу слова. Так, ну ще раз добрий день, колеги. Я спрошу власть по счету. Ну, власть, ми власть одна, власть друга, значить, можна називати вас колегами. Я так розумію. Пресс-секретарь наш сказал вам, что представил нас, практически мы здесь, э, наше министерство новое, которое называется Министерство регионального развития строительства и жилищно-коммунального хозяйства Украины, в полном составе. Э, с декабря прошлого года назначен я, назначен первый заместитель и два заместителя. Практически э, по сегодняшний день действует три министерства, я об этом уже говорил, бывшее Министерство строительства, Министерство жилищно-коммунального хозяйства, которое находится в стадии реорганизации, и новое Министерство, которое мы сегодня представляем. Вопрос, конечно, затянулся, но вы знаете, что на той неделе уже принят закон в первом чтении о министерствах или называется он о центральных органах власти и в дополнение к закону о кабинете министров. Надеемся, что э с 15 числа этот закон будет принят полным, как закон, и все министерства э будут иметь тот статус, который есть в указе президента. Я хочу сказать, что, ну, тем не менее, вы знаете, э я как вице-премьер курировал и эти два министерства, Кроме них было еще четыре. Так они остались. В общем-то, я несу ответственность за работу этих министерств в прошлом году. Практически завтра, ровно год, как работает новое правительство, возглавляемое Николаем Азаровым. И после переназначения, когда вошла Конституция новая, старая в действие, президент своим указом то же самое подтвердил наши полномочия. И сегодня можно говорить о том, что и 2010 год, и Новый год мы практически решаем три основных задачи, которые возложены на нашу структуру. Это первое и, наверное, самое главное, это развития регионов. Оно и в названии идет регионального развития. И вы знаете, что и на лозунге партии, и в послании президента было сказано, что сильные регионы – это тогда сильная Украина, сильная наша страна. И два остальных вопроса – это вопросы жилищно-коммунального хозяйства и вопросы Строительства как такового. Вот эти проблемы в 2010 году и решали два наших министерства, которые я курировал. Естественно, мы основывались на послании президента к украинскому народу и о программе экономических реформ, которые были обозначены 2010-2014 год. Если говорить о региональном развитии, то я хочу сказать, что буквально мы еще горячие вышли с совещания, и думаю, некоторые из вас присутствовали. Большое всеукраинское совещание, которое мы проводили в масштабе всей страны, с присутствием с приглашением всех регионов. Это последнее поручение президента, которое было 22 февраля на заседании Комитета региональных реформ нашему министерству по решению вопросов, связанных с водоотведением и канализационными вопросами. Казалось бы, вопрос не такой сложный, но на поверку приходится этим вопросом серьезно заниматься. Этот вопрос требует огромных средств, огромных вложений, как со стороны правительства, так и со стороны местных органов власти. И думаю, что без привлечения инвесторов, без привлечения огромных кредитных ресурсов с этой программой, с этой проблемой будет сложно справиться. И сегодня, выступая на этом совещании, президент Академии медицинских наук сказал о том, что, наверное, это самая главная проблема, которую должна решить Украина, правительство, да и все, кто с этим связан, потому что... Наверное, главнее вопросов воды нет, потому что не открою вам новость, что человек состоит на 80% из воды, да, и все остальное, что связано, его здоровье связано в первую очередь с водой, потому что на основе воды все это делается. К счастью, все это понимают, и мы создали сегодня группу людей с ученых, с представителей практиков людей, которые этим занимаются и такие же аналогичные группы будут созданы и уже созданы во многих областях. Думаю, что буквально в ближайшее время мы на основе той программы, вы знаете, есть программа такая, такая как Пытна вода утвержденная правительством, будет программа связанная, и с, связанная с программой и Пытна вода, и вода отведения. Особенно в первую очередь сегодня, и уже это начало работать, делается в Крыму. Потому что Крым, ну, во зона отдыха, куда съезжается огромное количество людей. Да, и это наша жемчужина Украины, которую, конечно, в первую очередь надо привести в порядок. Вы заметили, что как только начинается сезон, и уже это началось в прессе, особенно российской прессе, что что там какие-то проблемы появляются, связанные там с захоронением каких-то еще во время войны бочек и так далее и тому подобное. Но вы знаете, наверное, журналисты больше, чем я, что это всегда вот в этот момент начинается в период подготовки к сезону отдыха людей. Тем не менее, вопросов очень много и я думаю, что сегодня мы посудило на стадии только на начальном стадии решения этих вопросов. Я постараюсь, чтобы больше вы смогли задать вопросы мне и моим коллегам, поэтому я на этом остановлюсь и передам слово своему первому заместителю, и дальше так буквально по несколько слов скажут каждый из них, а затем мы ответим на все ваши вопросы, которые вы зададите. Спасибо. Уважаемые присутствующие, анализируя итоги работы Министерства направления жилищно-коммунального хозяйства, хочу сказать, что нам, мы работали по программе, которая утверждена законом. Программа реформирования жилищно-коммунального хозяйства на период 2009-2014 года. Там четко расписаны те задачи, которые перед нами стоят, и мы работали над выполнением этих задач. Кроме этого, второй документ, над которым мы работали, это и есть программа «Пытна вода Украины». Вот эти два документа, это главные документы, которые являются программными документами для работы жилищно-коммунального хозяйства. Если анализировать загальнодержавную программу, то хочу сказать, что основной вопрос в этой программе это законодательная база, разработка документов и утверждение законов. В прошлом году было утверждено четыре закона. Два из них для нас очень важных закона. Это закон про создание Национальной комиссии регулирования рынка. И сейчас уже есть указ, подготовлен проект указа президента. Он сейчас на рассмотрение о создании. Все-таки нового регулятора, который будет заниматься только жилищно-коммунальным хозяйством. Мы надеемся, что в течение марта этот указ будет подписан, и мы начнем создавать этот регулятор. Второй закон ⁇ это особенности передачи в аренду и концессию. Этот закон дает нам право Министерству вмешиваться в те договора, которые сегодня есть, их анализировать, помогать, подсказывать и э, идти по пути привлечения инвестиций через аренду. И концессии. Сразу хочу сказать, что сегодня у нас в Украине по концессии работает три водоканала. Из них есть крупный водоканал, который хорошо хорошие результаты показывает. Это Луганск вода. Значит, в аренде у нас около 10 водоканалов. Один из крупных водоканалов ⁇ Одесский водоканал. В тепле у нас концессия одно предприятие Артемовск Энергия и 38 предприятий в, арен... в аренде. Значит, это дает возможность привлекать инвестиции. Я только хочу сказать, что в Луганске в прошлом году инвестор, концессионер вложил около 80 миллионов гривен в приведение в порядок, реконструкцию, энергосбережение систем водоснабжения. И на этот год вот тоже заложена такая же сумма. Мы сейчас уже на этот год подготовили ряд законов, они сейчас в кабинете министров. Один из законов это внесение изменений в программу Пытна вода. Значит, там мы четко ставим те задачи, которые перед нами стоят. А Виктор Федорович Янукович поставил перед нами задачу осуществления одного из направлений национального проекта. Это дать чистую воду населению. Поэтому мы сейчас у нас внесли изменения в эту программу и конкретно поставили в программе задачу установить 23 установки по очистке питьевой воды в учреждениях бюджетной сферы всей Украины и также групповые в микрорайонах, чтобы люди могли взять эту воду для питья, приготовления пищи, а уже той водой, которая идет по сетям, пользоваться для хозбытовых нужд. Кроме этого, второй закон ⁇ это теплотворная спроможность будивы. Значит, сейчас очень много вопросов идет об утеплении жилых домов. Вот этот закон дает нам возможность привлечения инвестиций и использовать деньги на утепление жилых домов. И мы в этом году планируем в Киеве привлечением инвестиций немецкой фирмы. Значит, их инвестиции где-то в пределах 16 миллионов гривен плюс 3 миллиона – это киевские инвестиции, 11 – государственного бюджета. Планируется начать утепление жилых домов, значит, около 8 жилых домов планируется сделать. Это как пилотный проект для того, чтобы увидеть стоимость, увидеть механизм, увидеть время, которое необходимо для утепления, и потом проанализировать и действительно посмотреть тот экономический эффект, Сокращение потребления газа и электроэнергии, который можно иметь от этого направления. Следующий закон, который сегодня готов, много вопросов ведет по передаче общежитий. Мы подготовили загальнодержавную программу о передаче общежитий. Около 1100 общежитий государственной формы собственности планируется до 2014 года полностью передать в местное самоуправление с привлечением денег государственного бюджета значит, и тех инвесторов, которые там есть. Значит, эти законы сейчас в работе, и один закон уже через Кабмин прошел. Это механизм акционирования предприятий э, жилищно-коммунального хозяйства, в частности, тепла и воды. Там есть тоже возможность э, механизмом акций вкладывать инвестиции для того, чтобы э, приводить в порядок те сети и те объекты, которые у нас есть. Значит, второе направление изменения формы управления жилищно-коммунальным хозяйством. Это вопрос создания ОСМД, создания управляющих компаний, создания, привлечения негосударственных предприятий к управлению жилищным фондом. Значит, здесь мы поставили вопрос как конкурсная основа, как то, что может сегодня. Несколько предприятий оказывают те или иные уснуи по Думу. Это основной и главный вопрос нашей работы и нашей реформы. В прошлом году нам удалось активизировать эту работу. Мы, и было создано в Украине 1704 общества совладельцев. А в те годы, которые были раньше, мы больше 600-700 обществ совладельцев не создавали. Эта же работа продолжится и в следующем году. Хочу сразу сказать, что на реформирование ЖКХ в прошлом году было направлено 541 миллион гривен, из них 122 миллиона было направлено на поддержку ОСМД. В этом году, к сожалению, этой строчки нет, есть только пилотные проекты. Но мы планируем и за счет пилотных проектов где-то около 60 миллионов гривен отдать на поддержку ОСМД, на жилые дома те которые уже создали объединение совладельцев. следующее направление это модернизация теплоэнергетики и техническое переоружение внедрение энергосберегающих технологий на воду на тепло в прошлом году мы освоили 155 миллионов реконструировали около 50 котельных заменили около 120 котлов провели другие мероприятия по замене оборудования на котельных Значит, и это дало нам в пределах 3-4% сокращение потребления газа. Мы уже сейчас видим это, это сокращение по результатам работы в этом отопительном сезоне. На водоснабжение мы установили 56 установок в Крыму. Это установки в детских садиках, в больницах. Три района практически мы накрыли. Значит, на этот год нам выделили 400 миллионов гривен. Мы планируем установить около э, 5, 5 тысяч установок и остальные деньги направить на качество питьевой воды. Много вопросов, я знаю, у вас есть по лифтам. В прошлом году мы по лифтам освоили 68 миллионов. Конечно, сегодня лифты – это э, проблема. Сегодня в Украине 92 тысячи лифтов. Из них 45% лифтов Значит, они полностью отработали свой срок. И необходима замена. 25 лет это работа лифта, потом э, обследуется инспекцией. Значит, инспекция дает временное разрешение на эксплуатацию лифта. Но все равно его нужно менять, полностью технологию, а кое-где и кабину. Мы смогли заменить лифты только 37, отремонтировать 870. Это очень мало. Сейчас мы работаем над программой лифтов. И я думаю, на следующий год на это направление мы направим денег в 3-4 раза больше, чем это было в этом году. И последний вопрос – это привлечение инвестиций. Вы знаете, что есть закон про державное партнерство. Значит, согласно этого закона, мы сейчас активно работаем с международными организациями. Значит, 140 миллионов долларов по воде сегодня осваивается. Есть договоренность с Мировым банком на следующий год 200 миллионов долларов на воду и 200 миллионов долларов на тепло. Вот все будет зависеть от того, как мы сейчас этот, эти 140 миллионов освоим. Вот на договоренность такая есть. Кроме этого, есть грант СИДА, есть грант НЕВКА, есть грант, мы сейчас работаем, сегодня у нас здесь французские специалисты, они дали грант на создание управляющих компаний по воде. Мы видим сегодня один из механизмов выравнивания цены. Это создание управляющих компаний на уровне области водных и тепловых. Это даст возможность в пределах области иметь единую цену, единую ценовую, техническую и экономическую политику в данном, в данном направлении. Значит, активно сейчас работают все нашей организации по привлечению инвестиций. Вот. И без инвестиций мы не сможем решить те проблемы, которые у нас стоят. Вот все, что я хотел сказать.